Голова Національної поліції України Катія Декодаєця. Тимчасово приміщень гоміський начальника головного управління Національної поліції України у Львівській області Загарія Дмитро Дмитрович. Перший заступник голови Львівської обласної державної адміністрації Замолинський Ростислав Теодозійович, Перший заступник голови Львівської обласної ради Дворянин Воросковія Ярослав'яна. Міський голова Львова Садовий Андрій Іванович. Керівник регіонального офісу консультативної місії Європейського союзу Удо Мьоллер, депутат Львівської обласної ради, голови райдержадміністрації, міських рад, керівники органів виконавчої та судової влади області. Те, що реформування поліції Львівщини перейшло від теорії до практики, є наслідок ініціативи керівництва Національної поліції України. До слова запрошується голова Національної поліції України Хатія Деконаївце. Вітаю, шановні колеги. Вітаю вас на Алюській дні. Мне очень приятно сегодня, что я опять оказалась в этом замечательном городе. Это город, который заслуживает все, и это люди, которые заслуживают все. А, поздравляю еще с новым шагом. А, мы, все, наверное, все знаем, что мы постепенно, постепенно, постепенно идем вперед. Постепенно очень много работаем для реформирования и установлении национальной полиции Украины. А, но самое главное то, что мы должны все понимать, что мы это делаем для людей, которые живут в городах, для людей, которые живут в селах, для людей, которые живут в маленьких городах, и вот для этих людей, маленьких людей, которые реально важны для нашей страны. А я, как человек, не как глава национальной полиции, как человек, как женщина, как мать. Я хочу, чтобы вы работали с сердцем. Я не вижу вас, но, наверное, вы меня слышите. Вы работали с сердцем. И не работали как, мы как мы все привыкли, что одно дело мы говорим, а другое дело что творится в комнате. Это важно. Сегодня, дорогие мои жители города, этого замечательного города, мы запускаем а, около человек, которые будут работать с другом, в группах быстрого реагирования. Это значит, что? что они работают во всех э, районных отделениях, они выезжают, они реагируют на вызовы и они занимают только одну позицию. Что они полицейские и они обслуживают только граждан. Что это значит? Это значит, что маленькие городах они доезжают на вызов, они выезжают, доезжают, доезжают около где-то а, время приблизительно 7 до 10, 10 минут, а в селах они доезжают где-то около через 20 минут. Это важно. Почему это важно? Это важно, потому что каждый человек должен почувствовать, что полиция зашла и помогает, и защищает. Каждый человек должен почувствовать, что он важный для государства и для полиции. Каждый человек должен понимать, что все, то, что говорилось и творилось в комнате, уже комната уже закончилась, а мы работаем по-другому. Вот это то, что я хочу, чтобы вы делали. Уже скоро в, Вольфове, в области начнется переаттестация, но я очень хочу, лично, как человек, чтобы вы работали так хорошо, что у комиссия, у ваших людей, у граждан, у жителей Львова не остались моменты, не остались вопросы. И просто они все единогласно сказали бы, да, все хорошо, полиция нас защищает. Проблем у нас, у нас очень много. Но вы знаете, в чем дело? Дело в том, что у нас назад пути нету за нами стоит наше государство. Государство, которое, которое, реально, реально должен стать нашим символом развития и мышления. Я не буду много разговаривать, я вот сейчас узнала, что дорога перекрыта, мне это очень не понравилось, но желаю успехов. Питаю слава Украине!